Так, двигаемся дальше. Привет, вот наши сателлиты, подшипники. Все, подшипники под замену, сателлиты только поменяли мы оси сателлитов. Еще под замену все вымыли, вычистили. Пришлось разобрать это водило, нудило. Здесь все поменяно, все крутится, теперь у нас все красиво, чистенько. Обойма, вот там еще один корпус подшипника, обойма одна. Если поставить сателлиты, то ее не поставишь. Приходится 4 сателлита доставать. Поэтому ждем подшипник, придет подшипник, будем. Потом соберем вот эту водило, нудило. Такие вот дела. Здесь поменены. Все сюда. Ребята, интересно, у нас ситуация получается. Белорусы, вернее, завод МТЗ, не перестает удивлять. Разобрал последний сателлит. Этот достал сепаратор. Думаю, в чем дело? Все, разобрал, помыл. Не хватает одного ролика. Облазил. Короче, вот где стояли ролики, у нас выработка есть, отпечатки. Чем думали, что специально достал. Не хватает одного ролика. Вот видите, везде в посадочном. Даже хон остался, выборка под посадочные ролики. Вот сейчас внизу. Не поставили один ролик, видно, не хватило. Сателлит не доукомплектован был одним роликом. Вот так вот. Ну что, 2 ряда, хватит там и этих. Вместо 16, ну подумаешь, 15 роликов. Что, нормально. Вот так вот. И такое бывает. Такие пироги. Вот так у нас выглядит собранная уже одна часть. Бортовой, новенькие подшипнички, все чистенько. Вот здесь у нас чистенько, все новое, новые подшипники, все крутится, все вычищено. Вот так у нас выглядит чистая, собранная одна часть бортовой. Сейчас мы не будем у них стыковать. Вот. Вторая у нас на подходе. Сейчас маму с папой соединим. Вот эти 2 части. Вот эту корпус и вот этот. И мы в счастье будем ставить все на этом. Все подшипники заменили. Все новое. Эти новые подшипнички. И потом ставим вот сюда всю в сборе бортовую на трактор. Все заменено, подшипники все поменены. Такие пироги. В таком должно быть состояние конечной нашей передачи. Чистенькие, без земли и без всякой гадости. Вот. Все готово. Ничего не забыли вроде поставить. Самое интересное, когда разобрал эту бортовую, вот этот один из болтов был откручен полностью. Вот еще чуть-чуть, он бы вывалился и попал бы под зубчики наши. Вот так вот. Приключения еще не заканчиваются. То ролика нету, то болты открученные. В таких не очень хороших местах лежит.
Будем собирать. Вот эту последнюю осталось собрать. 3 штуки. Вот такие вот дела. Такая вот у нас малаша здесь. Вот что у нас за смазка. Это Серегин. Беда. Вот все. Это еще целое не успела. Земля. О. Песок. 15-ю перемешку с песком. Пластилин. Отличная смазка. Вечная. Вот такое у нас уплотнение будет стоять. Войлок. Это с завода так. Заводская станция. И сальник. Все. Ну, мы еще кольцо среднее переделали между войлоком и сальником. Будем одевать сюда вот эту втулочку, расставку. Еще поставим вот эту шайбу. Она будет закрывать у нас. И еще одно дополнение сделали. Вот так у нас по заводу было. Я вот сюда, когда протирала, шурвала наша грязь. Вот здесь вытирала. Вот здесь вот. Войлок. И шла грязь. Сейчас мы это дополнительно еще закроем. Это колечко стальное. Шайбу ставить. Поставим защиту. Может, поможет. Вот так вот мы сделали. Вот. Решили сделать вот так. Закрыть дополнительно все эти. Если оно будет вращаться, чуть-чуть по касательной. По крайней мере, прямиком туда уже песок не будет шуровать. Надеюсь на это. Что будет нормально. Еще клини. Еще клин у нас когда становится. Клинок вот этот. Купочки. О! Он дополнительно прижимает эту шайбу. И второй также. Будет у нас все красиво. Пор. Шайба будет плотненько прижата. Там она себе место найдет. Вытерет. И все. Такие пироги. Будет у нас все работать. И снизу еще сюда вот клинок. Вот этот опачки. Прижмет. Ну, ступицу надеть только. Вот так, как-то так. Надо из положения выходить.